Скорее всего, наверное, это вопрос не ко мне, а к доктору. Но вот, насколько я знаю, предварительный диагноз идет разговор около месяца. Поэтому предварительно это лечение. Это не тренировки даже. Это лечение. Только через месяц человек сможет приступить к тренировке. Ну, вы прекрасно знаете, Колмана, месяц без тренировок, это очень серьезно для него. Поэтому, может, будем рассматривать игрока на трейаут, может быть, будем менять. Но пока я на сегодняшний день не готов ответить. О, и, и, вы знаете, я хотя у меня первое образование бухгалтерское, выше, я должен все считать. Я не считаю, я на каждую игру выхожу и играю. Это ну, прогнозы, это неблагодарная вещь. Вот. Поэтому я могу однозначно так сказать, мы сделаем все. И э, вы видели плотное положение турнирной Суперлиги. Мы занимаем седьмое место на сегодняшний день. От пятого, от шестого одна победа. От четвертого две победы. Ну, это и 13 игр впереди. Я смотрю с оптимизмом. Не знаю, как вы, а я смотрю с оптимизмом. Страта в не вплынула на Дин сильный игрок, но на сегодняшний день, понимаете, оно немножко, если бы утрата, например, на сегодняшний день, дай бог, солнцена или Маркуса Волкера равноценно, я думаю, это было бы… А когда… Ребята молодцы, бились, старались. Мы и Маркус, и Солнцем показали довольно-таки ну, неплохую игру. Но этого мало оказалось. И, на вашу думку, Вы ну, знаете, я сейчас сказал ему в раздевалке, твои 20 19 очков ничего не стоит против 25 очков Кинга. После игры в Одессе, первой кубка, он мне сказал, он мне забил только два очка. Меня вот такое устраивает. А играть, кто больше забьет? Если бы Кинг не забил, пусть Лемик не забьет. Другая совершенно игра. Вот о чем разговор.